Значит, всем привет! Сегодня со мной Sense. Эта проблемка коснется также и Lanos, Sense Lanos, то есть по кузову. Они одинаковые, то есть поэтому у нас проблемка тоже будет одинаковая. Значит, смотрите, едет машина и сзади четко слышно на неровностях, именно такой, как вот с пулемета барабанит какой-то стук. Вот именно подстреливает, знаете, как не просто так, что едешь бум, бум, а вот именно вот такой очередью идет такой стук, и довольно-таки уже серьезный, то есть он слышен в салоне, по ровной дороге все гуд, все четенько, по неровностям вот так вот тарабанит. Так, по ощущениям меня все привело сюда, вот мы проехали, скатнулись, короче, все тарабанит слева. Вот сзади. И что я сделал для того, чтобы убедиться, ну, как бы можно двумя вариантами попробовать. То есть, если машина просто стоит, на что у меня было там сзади, если ничего не открутилось там на балке задней, ничего абсолютно там не мешает, а идет конкретно такой стук, вот тарабанит, то я хотел проверить амортизатор. Вот он, я снял эту заглушку пластиковую, вот здесь вот у нас стоит амортизатор. Вот, и можно взять вот. Машина стоит в идеале. Один покачал, вот так вот вниз немного, типа сымитировал езду по неровности. А второй ставит руку вот сюда и слушает. Если здесь идет такая вот вибрация, толчки, стук, вот, если он отдает сюда, то, естественно, это у нас проблема в амортизаторе. Значит, я проверил. И так, есть небольшой стук. И здесь проверил также, здесь стука нет. То есть проверил так. И еще момент, я немного подважил на домкрате. Машину снял колпак, ну и взял, подложил монтировку. То есть беру. Сейчас попробую показать. Когда колесо идет на отбой, берете, пробуйте здесь. Здесь идет такой огромный бой. Прям уже, скажем так, люфтец серьезный, именно отдает только в этот амортизатор. Значит, народ, после диагностики, естественно, я его хочу снять и заменить на новый. Так, снял колесо, смотрите, уже ЗВДшкал. Если у вас, у меня здесь он на проставочках, вот идет амортизатор. Если у вас ничего не открутилось, не отломалось, там, не провернулось, не прокрутилось, кстати, вот такие амортизаторы, я их давным-давно ставил. Вот здесь есть небольшое подтирание на штоке, но у меня ничего здесь не откручено, так как крепление, вот болт, вот гайка сквозная, и нужно будет утапливать амортизатор вверх. И здесь ЗВД-шкал тоже. Короче, хочу снять, посмотреть, в каком состоянии там резиночки, что с ними, ну, бьет именно конкретно вот здесь в верхней части, бэм-бэм-бэм. То есть уже для окончательного вывода хочу его снять. Так, в общем, что, снял я амортизатор. Ну, здесь как бы резинки и все прочее, шайбульники более-менее в удовлетворительном состоянии. Вот, ну, кому интересно, запоминайте, что как стояло. Покажу этим углублением. Ну, здесь на амортизаторе на пыльнике есть такой вот типа выступ. Эта шайба ложится на него, закрывается вот так вот, и сверху, кстати, вот это вот всовывается в часть кузова, там где есть отверстие для амортизатора. И сейчас покажу, вот такой вот резинкой. Немножко она растолклась, но ничего. То есть одевается вот так, и шайба для затяжки ложится вот так. То есть кто будет собирать первый раз, принцип один и тот же. По амортизатору здесь ренблок целый, хороший, я проверил. И здесь как бы единственное, что есть стук просто в самом верху. Довольно часто такая беда случается, поэтому запчастюля. Значит, каталожный номер вот такой вот. Это амортизатор задний Каяба, масло. Я, допустим, рекомендую ставить масляные, как по мне они дольше работают. Кстати, здесь тоже Бильштайн стоял, масло. В комплекте амортизатор, на сайлентблоке, естественно, и шток
самозатяжкой. Ну, все то же самое, в принципе, просто здесь пыльник цельный такой вот идет. И в комплекте идет одна проставка, вторая шайба. О, и гайка для закрутки. Значит, народ, в первую очередь ставить нужно сначала попасть вверх, установить, подтянуть, затянуть до затяжечки, чтобы вверх у нас был. А потом, ну, можно как бы центрануть, не сильно подтягивать. Мы будем сначала ставить вверх, а потом уже буду ловить сам низ. Установка, естественно, низ. Здесь вот так вот втулка железная, там цилиндрблок. Какой стороной ставить, не имеет значения. Хоть туда, хоть сюда, это не имеет значения. Естественно, здесь должен насквозь пройти болт. Я прокачал его раз 6-7, туда-сюда, до верха, вниз спустил. И хочу показать сейчас, как вот оно собирается. Что у нас есть в комплекте. Шайба не одинаковые, гайка для затяжки, втулка под кузов и втулка сверху. Значит, смотрите. Блин, у меня, наверное, не получится вот этой вот тарелкой. О, получится. Вот этой вот тарелкой наверх. Дальше идет вот эта вот вставка большая, которая идет на кузов из-под низу. Да? Продеваете. Дальше здесь вот такая втулочка, вот здесь вот ровная, а здесь конусная такое вот, да, фаска снята. Ее ставим вот так, попадаем. Вот у нас вот здесь будет кузов. Наш стакан для амортизатора вот здесь уже будет зажиматься типа между кузовом. Дальше шайбулина. Опять же, таким образом вы можете установить для большей стяжки, то есть притянется. Ну и гайку потом накрутить. Если гайковерта нет, держите за эту часть, наживляете гайку. Держите за эту часть чем-нибудь и прокручиваете рожково-накидным, к примеру, и затягиваете. Покажу. Амортизатор я раздвинул на всю, завел, так приблизительно, как бы типа попадая. Опустил на нижнюю часть, просто не присаживал. Так, на расклин. И здесь у меня вот эта часть вылезла. Сейчас я немного его сдвину в ту сторону и одену верхнюю часть и уже наживлюсь. В общем, подтянул, но не затягивал. Смазал сразу гайку. Вот, ну типа вот дошел до контрфиксатора. Вот здесь. Если посмотреть, держал здесь верхнюю клешнями, затягивал рожково-накидным. Эта гайка у нас на 13 грамм. Там было на 17. Все, то есть подтянул. Смотрите, что вот эта вот чашка, она была вот этом вот канале. То есть специальный такой канал для этой резинки амортизатора. Ну, поверху наживил. Все. Дальше у меня, если, допустим, штука амортизатора не хватает, чтобы попасть, совместить эти отверстия, подмастырить можно вот так вот. Немного барабан поднять. Дальше, чтобы там не мудохаться, я взял кирну. Ага. Просунул. Попал. Теперь болтик смазал и начинаю попадать болтик. Сейчас попадаю болт и притягиваю низ. Так, в общем, в салоне, смотрите, взял такой вот на 6 ключик. Упер я его вот сюда за верхнюю часть. И здесь снизу брал рожково-накидным на 14. Держал верхнюю часть и затягивал нижнюю часть. Ну, до такого хорошего упора. И этого будет вполне достаточно. Ну что, то есть если взять, конечно, как я качал машину, машинка, конечно, стабилизируется мгновенно. Так, ну что, собрал, скрутил, поставил, качнул. Самое важное, когда амортизатор прокачали, вертикально его и заводите, не нужно его ложить. Ну а так, все, народ будет ездить как положено, новое есть новое, поэтому как бы на выбор можно ставить и бэушные, но тем не менее у меня есть задача, я ее выполнил. Народ, всем, кому это было интересно, обязательно ставим лайкосики, подписываемся на канал. Всем пока. Подписывайся на мой канал, самое интересное как всегда впереди.